Камин после контрольной протопки. Это каминный зал. А это мастер Константин идет, создатель этого уникального сооружения. Надо поближе снять, чтобы видно было, сколько кирпичей. Костя говорит, как бокал у него задняя стенка. А вот наш коллега из Киргизии, Мирлан. Наверное, это Мирлан. Он так специально сокращает, похоже. Так, еще сбоку я сниму. Темными кадрами на свет надо с другой стороны. Вот зал. Эти окна какие-то в этом зале. Костя раскладывает. Вот вид сбоку. Вот. Видно, что ничего оттуда не вылетает. Без дураков камин топится как. Вот только из самого угла можно захватить целиком. Ну вот, разгорается каминчик маленький, высотой 10 метров и весом 20 тонн. Это вот тут шпион за мной смотрит. Это один из создателей этого камина. Вот так, ух, дымит как паровоз. Когда бросит курить, не дождусь, наверное, я помру, бляха. Ох, хорошо горит. Вот так, наверное, лучше. Костя, подойди для масштаба. Кость, к углу камина куда-нибудь. Идет. Поближе к нему подойди, к уголку. К самому, чтобы видно было, что это за размеры такие. О! Вот это впечатляет, я думаю. Отличный ход.